Итак, к обеду, как говорят моряки, вышли из среднего колора. Мы же идем по реке, поэтому практически плывем. Погода благоприятствовала, вот уже добрались до так называемой Медвежьей горки. Если идти нам навстречу, видно отлично склон, по которому бежит вода и по которому, говорят, и катаются коларские медведи в хорошую погоду. Иногда останавливались на небольшие перекуры, в это время успевали пройти, прогуляться по окрестностям, поснимать что-нибудь интересное. Где-то здесь недалеко та скала, на которой волки загнали на отстой изюбри, он упал, потом у Иваныча ели из него плов. Колонна стоит, перекуривают водители, рядом лежит карабин, мало ли что, вдруг опять волки выскочат. Алик приехал на охотничье угодье. Съездил в гости в средний колон. Колонна тронулась, теперь понемножечку. А Александр решил сфотографировать, как уходит колонна, и так незаметно прозевал последний автомобиль. Пришлось бегом догонять, но к обеду догнал. Картина была прекрасная. Зеленый лед, двойной верхний слой воды, тонкий лед, под ним еще один слой льда твердого. Везде существует опасность провалиться под этот первый слой. Если посредине реки, то там и глубина большая, можно наполовину утопить автомобиль. А бывает там до 5 метров в некоторых местах. Поэтому в основном дорога идет по берегу. Вот видите, шугу разгоняет. Но иногда приходится пересекать. Сейчас они идут по старым следам, поэтому пересекают броды. Только в известных местах. Вот Александр напряжен, сосредоточен, внимательно наблюдает за впереди идущими автомобилями. Сейчас они уже знают дорогу, идут по старой колее. От среднего колора нам надо было доехать до стоянки охотников, до речки Луча. Вот этот участок такой наиболее сложный. Потом сложный участок будет уже на реке Катуги. Там лед еще более хитрый. Посмотрим, как мы пройдем его. А тут еще испортилась погода. Видите, какой снег пошел. Падает ветер. Снег налипает. Дворники пришлось включить. Думали, попадем в серьезную пургу. Но потихоньку начала погода устанавливаться. И когда подходили к Луче, уже распогодилось. Заехали на стоянку охотников. Остановились попить чайку.